Начался близко, все у меня было. За шиферами. Во-первых, на сырых девушках как воздухе. А я болею за Дамы и господа, здравствуйте. Добро пожаловать на открытый микрофон в коктейль-баре «Напитки». Давайте разомнем ладошечки и похлопаем друг друга. Здравствуйте. Здравствуйте. Со стойкой сразу какая-то хуйня. Ребята, все идет по плану. Зовут меня Артем Ионов, я заикаюсь. Я вначале, да, об этом, объясняю, да, чтобы на всякий типа случай, вот. Но не подумайте, что я странный для ведущего, да, то есть я заика, я запинаюсь на фамилиях, да. Но это показатель, что в самарском стендапе, ребята, реально все. Ребята, встречаем на сцене Вадим Танков. Ребята, Вадим Танков. Вот мне кажется, что на музыку Бенни Хилла надо, знаете, ра-та-та-ра-та-та-та. Прикольно, прикольно. Спасибо. Спасибо, и это все. Вадим Танков. Это был Вадим Танков, ребята. Вот это было правильно. Это бывалый стендап-комик. Как только зал захлопал, пора съебывать. Понимаете? Ушел на пике. Это умно. Мы встречаем на сцене Максим Каноников, ребята. Макс Каноников. Однажды меня укусил комар в пенис. Не спрашивайте как, просто не надо ссать в кусты. Я мог бы даже сказать спасибо этому комару, потому что он хоть как-то поспособствовал его увеличению, но нет. А у меня на этом все, спасибо. Так, ребята, оу, я глох нахуй, сейчас стендап поют интересней. Знаете, что прикольно? Я сейчас стану рассказывать все шутки в тишину, ебать, я вас не слышу сейчас. Что, в принципе, все по-старому, да, типа, ничего не поменялось, я шучу в тишину. Нам что-то рассказывал Макс. А, да! Макса укусил комар в пенис. То есть те сосали, Макс? Не то, что надо, да, но тем не менее. Встречаем на сцене Арман Купешев, дамы и господа. Арман Купешев на сцене. Смотрите, я не люблю людей, которые кичатся. Знаете, ну, мы учили пару умных слов и прям кичаться дальше, кичаться. Вот. И как бы, зачем кичиться? Зачем это? Смотрите, такая штука, мне кажется, часто у всех такое бывает, в психологии даже это как-то называется, но мне похуй, я не посмотрел. Я иногда машинально, бессознательно переставляю буквы в словах, да, и получается другое слово. Ну, типа, знаете, написано пельменное, а я читаю племенное. А на этом у меня все. Спасибо большое. Арман Купешев, это был Арман Купешев. Шутка о кичица охуенная, по-моему, она мне понравилась. У меня та же проблема, я как бы часто использую в речи слово «ибо». Я часто произношу «ибо», мне такие: Артем, ну ты зануда, ебать, в костюме такой «ибо», да, «ибо». А это не дело не в том, что я такой, типа, умный, знаю слово «ибо». Я произношу слово «ибо», слово «ибо» произнеси мне проще, чем «потому что». То есть заикание, оно сделало из меня, ну, типа такого, статусного, знаете, потому что, пиздец, ну, ибо, понимаете, я был в жопу, пьян однажды в баре, и я такой: надо взять еще пиво, ибо кончилось. Пьяный интеллигент, да, такой, ибо, да доколе, ибо. Интересно. Слушай, блин, Арман, а как ты читал свой стендап с бумажки, если у тебя проблема, ты переставляешь, ну, там, типа, буквы в словах? То есть шанс, что ты писал говно, но ты читал неправильно и шутки разъебывают. То есть ты читаешь не то, что написано. Ребята, это прекрасно. Мы приближаемся к концу, встречаем, сейчас будет самый сок самарского стендапа. Я не завышаю сейчас просто по планку, ибо сок бывает разный, ребята. Бывает апельсиновый, а бывает, блядь, томатный из холодильника, да, и типа, это томатный, что-то кровь, блядь, да. По-разному. Я не завышаю сейчас планку, но мне кажется, сейчас все будет прекрасно, потому что на данной сцене мой давний знакомый, ребята, Павел Андреев на сцене. Встречаем Павла Андреева.
Ты прогадал, Артем. Вот, так что давайте забудем все, что сказал Артем. Все, спасибо, друзья. Спасибо большое. Я сейчас отомщу. Друзья, встречайте, самый лучший ведущий, у которого что не импровиз, то болт просто. Готовьтесь к самому лучшему ведению в своей жизни. Надеюсь, он вас не разочарует. Артем Иванов, друзья. Ну что, это какой был сок? Мне кажется, компот это был, ебать, да, Паша? У меня тут цветочек еще. Это все ты, Паша, я тебя обвиню теперь, понял? Это бы разъебало, но ты завысил ожидания, блядь, в месть. Это стендап, ребята, живая комедия, это прекрасно. А главное, это прекрасно, потому что сейчас на сцене появится мой давний друг и знакомый, самый охуенный комик, да, сейчас мы также еще и ему сделаем. Нет, ребят, сейчас хуй знает, что будет, бля, на самом деле, я не знаю. Я не ебу, что сейчас будет, но он последний, ребята. Вот я сейчас опустил по планку и сейчас проверим, что сейчас тут, короче, будет. Встречайте, на сцене, ребята, Гоша Белобородов. Гоша Белобородов на сцене. Завысили планку, блядь. Планка — это трава, девочка. Придумал, пока шел, блядь, а. У меня на этом все. Встречайте, Артем Ионов. Гоша Белобородов, ребята, всем похлопайте ему, Гоша Белобородов. Так, ребята, помните, я вам сказал, наш последний сегодня комик, я напиздел вам, ребята. Вот это стендап, это живая комедия. К нам приехал еще один, ребята. Сейчас у нас здесь будет, как знаете, комедийный клуб в Нью-Йорке, там, знаете, типа. А сейчас на сцене Джерри Сайнфилд. Только не Джерри Сайнфилд, ребята, но тоже заебись. На сцене участник открытого микрофона на ТНТ. Встречаем Сергея Матросова. Сергей Матросов, ребята. Здорово. Так. Вот видишь, такой я Джерри Сайнфилд. Здорово, и кто-то один. А это ты был, да, Тём? Да. Хорошо, идем. А на этом все, ребята. А вот этот праздник стендапа проходит каждый вторник в 8. А теперь я вам похлопаю. Спасибо, что пришли. Увидимся через неделю. Спасибо. Я ел бумагу больше. Я ел бумагу уже больше 3 недель. Серьезно? Да. Это тоже. Реально, опять